24.000 baci, felici corrono le ore di questo giorno di follia. Ho 24.000 baci, ogni minuto è tutto mio. Ho 24.000 baci, ogni secondo bacio te. Bacio te, bacio te, bacio te. Представьте себе человека, чье появление на экране заставляло замирать от восторга целые поколения. Человека, чьи песни становились гимнами любви, а фильмы – эталоном итальянского стиля и темперамента. Его имя знали даже те, кто никогда не был в Италии. Его называли мальтенистом, по названию скромной улицы в Милане, где он вырос. Но его талант оказался настолько огромным, что этот мальчик из рабочей семьи смог покорить весь мир. Это был Адриано Челентано, человек, который сумел объединить музыку, кино и театр в одно грандиозное шоу жизни. Легендарный артист появился на свет в день Бифаны, итальянский праздник, полный волшебства и загадок. Это было 6 января 1938 года. Случайность? Возможно, но трудно не заметить, что сама судьба словно подарила ему особенный дар – быть тем самым волшебником, который умеет очаровывать публику одним взглядом, одной улыбкой. Он начинал как простой парень, танцующий рок-н-ролл под аккомпанемент самодельной гитары. Но что делает историю этого человека по-настоящему удивительной? Может быть, то, что за всем этим великолепием скрывался обычный человек со своими страхами, сомнениями и мечтами. Тот, кто, несмотря на мировую славу, остался верен одной единственной женщине на протяжении всей своей жизни. Сегодня мы расскажем вам историю о человеке, который стал легендой при жизни. Представьте себе маленького мальчика, бегающего по узким улочкам Милана. Это был район Гричо, простой, рабочий, где каждый знал друг друга. Именно здесь, на улице Мальтени, в большой и шумной семье часовщика Челентано, 6 января 1938 года появился на свет будущая мировая знаменитость. Он стал 5-м ребенком в семье. Его матери было уже 44 года, когда родился этот неугомонный малыш. Кто бы мог подумать тогда, что этот мальчик станет символом целой эпохи. С самого детства Адриано выделялся среди сверстников. Он обладал удивительным чувством юмора и природным артистизмом. На семейных праздниках он всегда был душой компании, разыгрывая миниатюры и пародируя взрослых. Когда мальчику исполнилось 12 лет, произошло событие, которое изменило всю его жизнь. Умер его отец, глава семьи, человек, который учил его понимать механизмы жизни через механизм часов. В один момент все изменилось. Школу пришлось оставить, чтобы пойти работать к своему дяде-часовщику. Даже среди строгих механизмов часов, требующих точности и терпения, в нем продолжала жить творческая искра. Он часто напевал песни, пока чинил часы или придумывал шутки для клиентов. У меня плохой характер. Это у меня-то он плохой? Да! Кто сказал? В свои 17 лет он решился на смелый шаг. Основал свою первую музыкальную группу, которую назвал «Rock Boys». Это был настоящий вызов судьбе. Ведь в те времена рок-н-ролл только начинал завоевывать мир, а Италия еще только открывала для себя эту музыку. Можно только представить, каким храбрым нужно было быть, чтобы в консервативной Италии 50-х годов заявить о себе как о новом голосе поколения. Но именно это он и сделал. Его энергия, его страсть к музыке были настолько сильны, что уже через несколько лет вся страна знала имя Адриано Челентано. Он давал концерты, писал собственные песни, побеждал на фестивалях и выпусил свой первый студийный альбом.
Io sono ribelle, non mi piace questo mondo che non vuole la fantasia. Io sono ribelle nel vestire, nel pensare, nell'amar la bimba mia. Ma trovo un poco di felicità ballando rock. Mi piace la velocità, sono un frenetico del jazz. Vorrei ballar perché sento rock. Io sono ribelle, non mi curo del denaro, vivo come un signore. Io sono ribelle ma sincero, non è vero che non abbia un po' di cuore. Ma trovo un poco di felicità. А знаете ли вы секрет его успеха? Это была не просто музыка, это была история его души. Каждая песня рассказывала о том, что он пережил, о потере отца, о трудных годах работы, о мечтах, которые казались недосягаемыми. И люди чувствовали эту искренность. Они видели в нем не просто артиста, а человека, который прошел через трудности и нашел в себе силы двигаться дальше. La compra per 50 lire, nulla più. Dai, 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 gira con me, dai, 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 dimmi a te, con ardore, con furore, baciami, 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 la felicità, costa un gettone per i ragazzi del giubbo. La gioventù, la compra per 50 lire, nulla più. In un gettone c'è l'illusione, c'è l'ossessione dei ragazzi del giubbo. I ragazzi del giubbo. Когда Адриано Челентано впервые взял в руки микрофон, мало кто мог предположить, что этот молодой человек с непослушными волосами и дерзким взглядом станет символом целого поколения. В 23 года он уже был звездой итальянского рок-н-ролла, но судьба приготовила для него еще одно испытание – армейскую службу. И даже в казармах его узнавали. Солдаты просили его спеть, а офицеры закрывали глаза на то, что он иногда нарушал дисциплину, лишь бы услышать его голос. Но была одна вещь, которая всегда оставалась с ним как тень – это аэрофобия. Его страх перед полетами был настолько сильным, что однажды, оказавшись в самолете, он потерял сознание и несколько дней не мог прийти в себя. Этот страх стал настоящим барьером в его карьере. Он отказывался от гастролей за границей, ограничивая себя только Европой. Но даже эта слабость делала его еще более человечным, ведь он никогда не пытался скрыть свои страхи или выдать их за силу. Его музыка была особенной. Она сочетала в себе энергию американского рок-н-ролла и мелодичность итальянской традиции. Каждая песня была маленькой историей, наполненной эмоциями. Его песни рассказывали о любви, свободе, поиске себя. Люди узнавали себя в его словах, потому что он пел не только о радости, но и о боли, не только о победах, но и о поражениях. Но его путь к успеху был не таким гладким, как может показаться. Трижды он участвовал в фестивале в Сан-Ремо, одном из самых престижных музыкальных конкурсов Италии. И трижды терпел неудачу. Но разве это сломило его дух? Нет. На 4-й раз он пришел на фестиваль вместе со своей будущей женой Клаудией Мори. И именно тогда произошло чудо. Они победили. Вместе. Их дуэтная песня «Чур ти Адира» стала хитом номер 1, а их романтическая история стала легендой. А знаете ли вы, что Адриано был не просто музыкантом? Он был новатором. В 1972 году он выпустил песню «Присенчо ленинсина инчусал», которая стала чем-то вроде протеста против языковых барьеров. В этой композиции он создал свой собственный язык, который звучал как смесь английского, итальянского и других наречий. Это была попытка сказать миру, что музыка – это универсальный язык, который объединяет людей независимо от того, на каком языке они говорят. Его концерты были настоящими шоу. Он не просто пел, он жил на сцене. Его движения, его мимика, его энергия захватывали зрителей с первой минуты. Он мог быть смешным, дерзким, серьезным, романтичным, и все это за один вечер. Его называли «молоточком», потому что он будто бил по сердцам людей, пробуждая в них самые сильные эмоции. Но даже самый яркий артист остается в глубине души просто человеком. Человеком, который мечтает о настоящей любви, о тепле семьи,
о том, чтобы разделить свою жизнь с кем-то, кто станет его опорой. Для Адриано Челентано такой женщиной стала Клаудия Мори, певица с ангельским голосом, актриса с удивительной харизмой. Их история любви – это не просто красивая сказка, это настоящая легенда, которую хочется пересказывать снова и снова. Все началось на съемочной площадке фильма «Какой-то странный тип». Ему тогда было 25, ей 19. Она уже была известна всей Италии, ее песни крутили по радио, она снималась у великого Лукино Висконти и встречалась с популярным футболистом. Он же был молодым парнем в простых шлепанцах и мятой рубашке, только начинающим свой путь в кино. Поначалу он казался ей слишком нескладным, слишком обычным. Как мог этот юноша привлечь внимание такой красавицы? Но Адриано был не из тех, кто сдается на полпути. Он нашел свой способ покорить ее сердце, пригласил ее на свой концерт. И там произошло настоящее чудо. На сцене он преобразился. Его энергия, его страсть, его музыка буквально сбивали с ног. Но самым важным моментом стало то, что среди всех песен он исполнил одну особенную. В ней он признался ей в любви прямо со сцены. Это было дерзко, смело и невероятно романтично. И это сработало. Футболист был забыт, а в сердце девушки поселился новый герой. Их свадьба состоялась через несколько лет, и вот уже больше 60 лет они вместе. 60 лет! В мире шоу-бизнеса их отношения кажутся настоящим чудом. Они вместе выступали на сцене, вместе снимались в фильмах, вместе воспитывали 3 детей. И знаете ли вы, что до сих пор Адриано называет жену идеальной женщиной? Он говорит, что она – его опора, его вдохновение, его дом. Без нее он не был бы тем, кем стал. Однако их история любви не была безоблачной. В конце 70-х годов, во время съемок фильма «Укрощение строптивого», Адриано увлекся своей партнершей по фильму, прекрасной Орнеллой Мути. Об их романе знала вся съемочная группа, хотя актеры старались скрыть свои отношения. 2 года этот роман продолжался, и даже после завершения съемок они встретились снова на площадке фильма «Безумно влюбленный». Ты же была в нем вчера. Нет, вчера я была одета в другое платье, а сегодня на мне костюм от Валентино. От Валентино. Так он не твой. 40 лет? Тебе столько не дашь. Конечно. А мне 25. И тебе столько не дашь. Конечно. Я думал, 26. Сколько вам лет? Не помню. Я бы дал меньше. Благодарю. Клаудия все знала. Она даже думала о разводе. Но их брак выдержал испытание. Только спустя 30 лет Адриано раскрыл эту тайну в интервью. Орнелла Мути была возмущена. Зачем говорить об этом сейчас? Но Адриано хотел быть честным перед своей публикой, показать, что даже у легенд есть слабости, что они тоже совершают ошибки. И именно эта честность и помогла ему сохранить брак. Ведь настоящая любовь – это не только радость, но и прощение, не только страсть, но и терпение. Сегодня их дети Розита, Джакомо и Росарио сами выбрали творческие профессии. Они продолжают дело своих родителей, но всегда подчеркивают, что самое важное наследие, которое оставили им Адриано и Клаудия, это ценность семьи, любви и верности. Они научили своих детей, что успех – это не только карьера и слава, но и умение сохранять тепло дома, быть рядом с теми, кто для тебя важен. Представьте себе Советский Союз 70-80-х годов. Время, когда записи западной музыки передавались из рук в руки как драгоценные реликвии, а билеты на зарубежные фильмы становились настоящим трофеем. И среди всех этих далеких иностранных звезд был один человек, чье имя знали даже те, кто никогда не слышал слова «Италия». Это был Адриано Челентано, человек, который стал для советских людей не просто артистом,
а символом другой жизни. Символом свободы, романтики и той самой заграницы, о которой мечтали миллионы. Его фильмы «Укрощение строптивого», «Бум», «Суперполицейский» собирали полные залы кинотеатров. Люди записывались в очереди за билетами за несколько дней, а иногда и недель. Его песни переписывались на магнитофоны, слушались до дыр, становились гимнами целого поколения. Почему? Потому что в его музыке и фильмах люди находили нечто большее, чем просто развлечение. Они видели отражение своих собственных чувств, мечтаний, надежд. Его герои были такими же, как они, немного бунтарями, немного мечтателями, немного философами. Он говорил с ними на языке, который понимали все, независимо от границ и политики. Но самое удивительное событие произошло в 1987 году. Адриано Челентано прилетел в Советский Союз. Это был его первый и единственный визит в нашу страну. Представьте себе масштаб этого события. Артист, чьи фильмы и песни стали частью жизни миллионов советских граждан, приехал к нам. И знаете ли вы, что этот визит был организован по личному приглашению генсека ЦК КПСС Михаила Горбачева и Союза кинематографистов СССР? Это был не просто культурный обмен, это был знак признания. Знак того, что искусство может стать мостом между двумя совершенно разными мирами. Он привез с собой фильм «Джоан Луй», который, к сожалению, провалился в Италии. Но в Советском Союзе его встретили с таким теплом и энтузиазмом, что он прошел с огромным успехом. Его герои всегда были немного бунтарями, немного мечтателями, немного философами. И именно эти качества особенно ценились в СССР, где люди жаждали перемен, свободы, новых горизонтов. Во время своего визита Адриано дал интервью, которое стало настоящим подарком для его поклонников. Он говорил о своей любви к России, о том, как представлял себе эту страну в детстве. «Мне казалось, что в каждом доме топится печка, а вокруг собираются обитатели, чтобы поговорить о том, о сём. А за окном – снег. В доме потрескивают поленья в печи и чувствуется мудрость. Видимо, именно отсюда начнется великий огонь, в котором сгорит все зло», – сказал он. Эти слова тронули сердце многих советских граждан. Ведь они услышали в них не просто красивую фразу, а глубокий смысл, связанный с их собственными надеждами и мечтами. Интересно, что советская публика была настолько предана Челентано, что готова была простить ему даже не самые удачные работы. Для них он был не просто артистом. Он был человеком, который через свои фильмы и песни рассказывал истории о жизни, любви, свободе. Истории, которые были понятны каждому, независимо от того, на каком языке они были рассказаны. Во время своего визита Челентано побывал в Москве, Ленинграде и Киеве. Он общался с людьми, наблюдал за их жизнью, старался понять их культуру. Хотя он почти не говорил по-русски, его музыка и фильмы стали настоящим языком общения. Этот визит стал не просто событием в культурной жизни Советского Союза. Это был момент, когда два мира встретились и поняли, что у них есть много общего. Что, несмотря на политические границы и идеологические различия, искусство способно объединять людей, создавать мосты между культурами. Возможно, именно эта встреча стала одной из тех маленьких искр, которые зажгли большой огонь перемен. Сегодня, когда мы оглядываемся назад и смотрим на путь, пройденный Адриано Челентано, становится очевидно одно – он был не просто артистом. Он стал мостом между эпохами, культурами и поколениями. Его фильмы стали классикой мирового кинематографа. Многие современные артисты признаются, именно Челентано вдохновил их выбрать творческий путь. Он сумел сохранить свою уникальность, несмотря на все перемены в мире шоу-бизнеса. В то время как многие артисты подстраивались под моду, меняли стиль, искали новые тренды, Адриано оставался верен себе. Его образ, мятая рубашка, растрепанные волосы, улыбка стал символом итальянского темперамента. И этот образ узнаваем до сих пор. Возможно, секрет его вечной популярности заключается в том, что он никогда не играл роль. Он был собой. И люди это чувствовали. Они видели в нем не просто звезду, а человека, который умеет радоваться жизни, смеяться над трудностями и верить в лучшее. И именно это качество делает его по-настоящему бессмертным.